Вот так вот меняется масло автоматической коробки BMW X5, в то время, когда машина тебе абсолютно не знакома. Пока нагнетали, короче, насосом электрическим, он через аккумулятор в коробку масла. Да, я думаю, что тут всем известно. Вот через это отверстие нагнетается, через это на заведенную должно потечь. А, вот я его не показываю. Потекло у нас вот здесь. Посмотрели, короче, с теплообменника, ну, который охлаждает коробку. Оказывается, вот этой трубочке не было вообще кольца. Тут я другую, короче, накинул, чтобы капало прям в канистру. Вот так вот, блин. BMW история.